Иду, ребят, пить хочу жуть. Прям сил никаких нету. Не взял с собой сегодня опять ни чай, ничего. Думал, быстро все это пройдет. Думал, Наст хороший, держит хорошо. Быстренько сбегаю, капканчики расставлю и домой вернусь. А получилось все совсем наоборот. Как говорится, мы предполагаем, а Бог располагает. Вот там, ребят, проталинка есть. Вода здесь чистая в этом ручье, питьевая. Я вот такую вот трубочку выломал из сухой травы. Она хорошо внутри полая. Сейчас я попью водички. Наклоняться там, ребят, тяжело, потому что снег очень сильно проваливается. А так как там промоено, то можно провалиться. Поэтому я сейчас вот через эту трубочку чуть наклонюсь, ее опущу в воду и попью. И тем более, что вода ледяная, чтобы не простудиться, маленькими глоточками получится. Сейчас я вам покажу, как это делается. Так, ребят, вот она, эта промоинка. Сейчас вот так вот одну выжину сюда, одну выжину вот сюда, наклоняемся и пьем воду. Вода вкуснейшая и ледяная. Надо с передышками пить, чтобы не простудиться. А то можно, если пить без передышки, можно простудиться и резко может заболеть голова. О, хорошая водичка. Без всяких вам хлорок, очистителей и всего подобного. Все природные фильтры эта вода прошла. Бьет с одного лога, с ключа. Там вообще, вот там она вообще золотая. Прям вкус у нее такой ключевой. Тут она еще лучше становится, потому что она проходит все травки, все обмывает, фильтруется, зимой очищается и становится вообще очень вкусной. Все, ребят, достаточно. Чуть-чуть жажду утолил, а сильно много нельзя, а то можно простыть. До капкана тут недалеко, если напрямую. И здесь вот была пробита снегоходная дорога. Вот я сейчас, кстати, по ней иду. Она вот и тянется в сторону капканов. По ней идти более-менее легко, потому что она не проваливается. А в шаг вправо, шаг влево начинаешь проваливаться, потому что после оттепели снег превратился в крошку и обвалился. То есть его распрессовало, скажем так. А потом, когда ударил мороз, покрылась сверху корка, но корка слабая, тонкая, и поэтому все нахрен стало проваливаться. И ходить очень тяжело. И я сегодня, пока ставил капканы, просто-напросто весь заколебался ходить. Да еще и впустую сходил. Пешню сломал. И оказалось, что на хате, где я хотел поставить капканы, там воды нет. Она нежилая. Бобер куда-то переехал. Если, ребят, кто не в курсе, посмотрите это в предыдущем видео. Ну а мы идем с вами проверять. Неделю капканы отстояли. Была резкая смена погоды, оттепель. Судя по тому, что бобер вылазил здесь по ручью, активность проявлял, он должен и там, на той хате, активность проявлять бы. Соответственно, может быть, нам что-то и попалось. Было бы очень хорошо. Да, вся эта непогода, ребята, началась, про которую я в прошлом видео говорил. Кто не в курсе, посмотрите. Я так подумал. Ну, вот сейчас хорошо дождем пролило, потом заморозок ударит, будет шикарнейший наст. И я еще, в принципе, до закрытия охоты по зайцу гайду успею взять с собой, и она по насту зайца погоняет. А все, ребята, получилось совсем наоборот. Наста был до непогоды нормальный, а после непогоды наста не стало. И сейчас вот я вот по снегоходной иду дороге, видите, вот она держит. Только со снегоходной дороги отступаю, все, сразу же проваливается. Корка никакая.
Поэтому мои надежды рухнули. В гайда я, очевидно, уже больше на зайца не поохочусь. Печально, конечно. Ну а что сделаешь? Это жизнь, это охота. Вот, смотрите, ребят, как нас офигенно держит. Вот, это я шел, на лыжах проваливался. Тут вот идти 300 метров, а я их шел, такое ощущение, что 3 километра прошел. А вот вышел на мою старую лыжню, и все, ничего не проваливается. Иду, красота. Слава богу, до хаты вот осталось. И тут уже по лыжне пойду. Все, доскребся, наконец-то. Все, ребят, на месте. Давайте проверим с вами по-быстрому. Посмотрим, что попалось, что не попалось, и пойдем домой. Сейчас схожу, пешню с лопатой возьму. Смотрите, ребят, сейчас пошел за пешней. Смотрите, бобер здесь выходил, вот через дыру. Вот он, засранец, проходил. Посмотрим, что там в капкане. В капкан залез, не залез, но сюда выходил железно. Вот грязь, следы от когтей и выход из труб, из дыры. И пошел туда. И вот еще лед не успел замерзнуть. Туда вот он нырял. Вот в эту полынью. Да, тут снег конкретно запрессовался. Сейчас вообще жуть. Снег осел под дождем, когда оттепель была. И спрессовался, плюс мороз ударил. Сейчас тут заколебешься выдалбливать. Сейчас, ребята, я выключу тогда камеру, выдолблю все и включусь. Разрыл, короче, с горя пополам. Сам тут, сама Майна не промерзла сильно. Неужели опять ничего не попалось? Сколько можно-то уже эти капканы здесь проверять? Почему не попадается? Нет, ребят, капкан не сработан. Ни хрена. Все на месте. Блядь, ну есть же здесь бобер. Вот он. Шарится. Выходит вот туда, а в капканы не лезет. Че за фигня-то, блядь? Лед намерз. Вообще, блядь, я не понимаю, что ему надо, этому бобру. В прошлом году все ловилось, все попадалось, нормально все было.
В этом году, блин, как будто бы кто-то проклял, чтоб ничего не ловилось, ничего не попадалось. Разрыл, ребят, этот капкан тоже. Еле-еле, правда. Сейчас с вами лед поддолбим, посмотрим, что здесь. Судя по тому, как капкан стоит, тоже ничего нету. Неделю стояли капканы. Бобер здесь лазил, а сюда опять не залез. Ну ёшкин кот, а. Ну как так-то? Не, ребята, пусто. Пусто, ребята. Нифига. Не хочет этот бобер никак тут ловиться. Блин. Жесть, конечно. Ну что будем делать, ребят? Так, ребят. В общем, решил я снять эти капканы. Потому что, ну, месяц уже я хожу их сюда проверять. Одного бобра я здесь поймал, одного сигалетка. Ни хрена ничего больше не попадается. Бобер есть, лазит, а попадаться он не хочет. Никак ни в какую не хочет лезть в капканы. Поэтому сейчас я вышел на работу. Проверять, получается, капканы только раз в неделю. А это на самом деле, ребята, плохо. Потому что сейчас весь февраль у нас будут стоять морозы конкретные. И за неделю тут все промерзнет. Укрывать тут нечем. Весь снег спрессованный. Пухляка нет. Поэтому сниму эти капканы и завершу, наверное, охоту на бобра в этом сезоне. Похожу лучше по старым фермам, по полям в сторону Казахстана туда. Потроплю зайца, может быть, поснимаю видосы, может быть, что-то получится. Так как охота у нас в этом сезоне провальная получилась, и по зайцу, и по бобру, то смысла продолжать дальше я не вижу. Сегодня уже 11 число. На следующей неделе это будет 18 число, и там 10 дней останется. Вот. Лучше я похожу, действительно потроплю зайца. И где-нибудь поблизости еще вот здесь вот с гайдой полажу, поближе к дому. Погоняю его. Тот капкан, который я установил, пусть стоит, я приду его проверю. Новая хата, возможно, там бобер попадется. Эти капканы я забираю, ребят. Сегодня буду топить баню. Занесу их в баню, они там оттают все, высохнут. И я их уберу там, где они у меня хранятся. Поэтому на вот этой вот не особо веселой ноте, ребят, завершаем охоту на бобра в этом сезоне. Лопату с пешней я оставлю здесь. Пойду проверять тот капкан. Воспользуюсь вот этой лопатой с пешней. Это все несу домой. Не обессудьте, ребят, но я считаю, что это будет правильно. Охотиться на бобра конкретно с ружьем, с капканами по открытой воде и в дальнейшем подо льдом мы с вами будем уже со следующего сезона, со следующей осени. Там и снегоход купим. Я думаю, что все получится у нас. Вот. Ну а я на этой ноте, ребят, с вами прощаюсь. Пойду я домой. Время уже 4 часа. Вот, надо топить баню. Надо выгуливать собак. Надо кушать. Вот, и надо отоспаться, потому что все мои выходные прошли без какого-либо отдыха. А завтра на работу. Все, ребят, я вам всем желаю добра. Оставайтесь с Богом, берегите себя и своих близких. На следующие выходные, ребят, отправимся с вами на охоту по зайцу.
С ружьем налегке пошаримся, потропим, поищем. Не обессудьте, как-то начинаю я свой канал с не особо результативных охот. Ну, ребят, это жизнь. Жизнь. Поэтому, как оно есть, так оно есть. Со следующего сезона, я думаю, все будет нормально. Я нормально подготовлюсь к охоте. Я подготовлю транспорт. И мы с вами хорошо поохотимся. И думаю, что каждая вторая, ну не вторая, а третья охота у нас будет результативна. Все, ребят, до следующих выходных. Всем пока.